chasing the easy life. We're chasing the easy life. We're chasing the sun tonight. We're chasing the easy life. Easy life. Ребят, мы приехали с Мизенки с Дэном. Дэн лежит в комнате, отдыхает с работы, немножко поработал, съездил. А я занималась обедом-ужином. У тети Любы ели жареную картошку с грибами. Я помыла чуть посуду и разобрала. Вот, и сейчас у нас дома жарко, я открыла дверь, балконную дверь. Тут у меня весь день открыт балкон. Готовлю стол к ужину. Тут сделала салатик. Салат у меня с огурчиком, редиской, яйцом. Еще я вчера делала такой же салат, только еще капусту добавляла. Сегодня просто вот 3 ингредиента. Такой летний салатик, сосиски жарятся. И сварила гречечку. Такой у нас будет ужин. И еще кетчуп. Вчера купила новый. Сейчас достану кетчуп, майонез для салата. И мы будем кушать. У меня что-то сегодня так болит коленка. Просто аж больно. Сейчас со стола надо вытереть и садиться кушать. У нас на улице вообще такая прекрасная погода. Уже лето прям. На улице вот такая красотень. Лучше вам покажу красотень, чем покажу свое лицо прыщавое. Я полностью обсыпала. Тут прыщи, тут прыщи, тут прыщи, тут прыщи просто. Причем хорошо, что телефон немножко еще скрывает мои прыщи. Мини-пикничок возле озера. Как давно мы тут не были. Хорошо. Довольная морда. Что ты открывай? Я тебя жду, что ты откроешь. Вот прям. Я, может, еще и поесть. Да. Ой, он такой теплый, еще перетресся. Там чайка летит над водой. Уи. Давай. Это мой. Ну да, он везде одинаковый. Смотри, чайка летит. Эй, фокусируйся, вкусняшка. Идем кушать. Погода прикольная. Вкусный? Так прохладно, тут можно будет потом за кофе сходить. Уже под вечер. Отдыхаем, сидим. Снимаю, а потом дочке покажу, как ты к энергетике пил возле озера. А я картошку лопаю. Она потом все это пересматривать будет. Так что капец, папе с мамой весело было. Безудержно весело. Гадости пьем. И мама, и папа. Главное, что у озера такая полоса идет от самолета. Кушали, попили, погуляли. Еще гуляем. И наша машинка стоит. Море. Море, море. Море, да? Да.
Болотная. Ну, недалеко, я бы сказала. Вон он про эти камыши говорит. Далеко так. Ой, он так отдаляет тоже далеко. Да. Я на 1.0 снимаю. Помашите, мужчинка. Здравствуйте. До свидания. Что расскажете? Ой, 100 лет уже влоги не снимала. По чуть-чуть поснимать для вас влог. Что-нибудь. Наконец-то мы хоть куда-то выехали. Начало уже нет, уже середина лета, а мы только выехали. Люди уже шашлыки жарят, тут уже даже мест нет, хотя еще только начало лета. Что будет в разгаре лета, вообще не знаю. Там так две птички друг над другом летают. Красавчики. А, хорошо тут. Ух, ветерочек поднялся. Держи баночку свою. Что-то как-то прохладненько уже под вечер сидеть. Спасибо, Дэна, кофточку. Ой, сидим, кайфуем теперь. У меня аж глаза покраснели. Подожди, тут надо рукава отсюда справить. Давай, овс. 1. 2. Спасибо. Так-то лучше. Ты сам не замерз? Да, так неприятно. Кусь-кусь делают. Да, кусь-кусь. Что ты кроссу мочишь? Помоется хоть, да? Постирается. У меня тоже уже кроссы никакие. Че, много словил? Рыбу ловил. Я думаю, что я выкинул. Ой, чудило, блин. Пошли фоткаться. Не хочу. Вон, стрiko дуванчик. Сорви жене дуванчик. Я его намочу. Мне интересно, посмотри, как он намокнет. Никак. Никак? Растворится? Блин, я думала, он намокнет резко. Все. О, с этой стороны. Ничего не доедет в да? Давай я тебя подержу. Фу, Вася, со стола. Ешь со стола теперь. Сметанная душа. Надо сделать так, Вася хлебушек. Вася. Дай квот на хлебушек. Не. Вася, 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 Вася. Вася, Вася, Вася. Ой, Вася, Вася. Глаза такие соловелые. Шли погулять. Вася, Лиса, Буся, Черныша. Все сидят. Там Лукаса отпускают. Я не ожидала. Лукас бегает. Дурачек. Придурочек.
ножками. Прыгай, прыгай. Смешно, если он сейчас тут прыгал, упал, да? Скоро он придет. Лука, а зачем ты лапы назад перебираешь? Истерика сейчас будет. Так он сразу две, главное, перепрыгивает назад. Сначала он просто перебирал лапами, а сейчас перепрыгивает. Он все еще Ой, аж до слез. его походу делал уже тошно. Он уже... Лука, Да. На. я не могу. Лука все закрутилась сюда. В другую сторону повернуть и показать сюда второй хвостик. Он же в одну сторону повернуть. У тебя мозг сломался, что ли? Смотри, Ой. так заворачивайся. Ну-ка, давай эту сторону поворачивай. Вот. Смотри, вот еще хвост. Лукас. Лукас, обратно крутись. Смотри, Лукас, вот. Во. Вова, запусти. Я не могу. Это удобнее.